Но самый ужасный звук, который не контролируешь, это храп. Есть кто храпит? Поаплодируйте. Да. Я свой храп, короче, услышал. Я догадывался, что я храплю. Есть, короче, приложение одно, которое записывает храп. Чем оно отличается от диктофона? Что оно записывает только моменты активности. Я скачал это приложение, записал свой храп. В принципе, мог использовать диктофон, потому что я там просто 8 часов подряд исполняю. Я такой, это что такое вообще? Я беру это приложение, чтобы послушать, я слушаю, такой, ну, это не храп, это, блин, я не знаю, вот. Обычный храп это типа... Вот это нормальный храп. Мой храп там, ну, там кто-то точно тонет, блядь, там... Вот это, знаете, храп это? Я вот это слушаю вот так вот. Ну вот он сейчас умрет. А нет, выжил, вот выжил. Вот сейчас точно умрет, вот. Живучий какой.